В открытии крупнейшей мечети Европы принимают участие правительственные делегации из многих мусульманских стран. Среди почетных гостей – лидеры ряда российских регионов. Это Чечня, Татарстан, Дагестан и Ингушетия. В первом ряду сидят глава государства Владимир Путин, палестинский лидер Махмуд Аббас, президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган и глава Чеченской республики Рамзан Кадыров. Церемония открывается чтением суры священного Корана «Аль-Фатиха», признанной экстремистской Южно-Сахалинским судом. Альхамдулиллахи Раббил Аламин, Ар-Рахманир Рахим, Малики Яумиддин. Затем слово взял Равиль Гайнуддин. От имени 20-миллионной мусульманской уммы России он выразил благодарность каждому, кто принял участие в строительстве святыни. За 10 лет на ремонтные работы только меценатом Сулейманом Керимовым было выделено $170 миллионов. Впрочем, в книге пожертвований тысячи имен людей различных вероисповеданий. Свою лепту в реконструкции соборной мечети внесли турецкие и палестинские народы. Это не только финансовая помощь, но и огромный труд мастеров, которые на добровольных началах занимались росписью святыни. Парадные двери, витражи, люстры, мраморные элементы, молельные коврики – все это было бесплатно доставлено из Турции. Реконструкция святыни будет способствовать сближению России с исламским миром, заявил глава Совета муфтиев в своем выступлении. Более 10 лет назад наш национальный лидер Владимир Владимирович Путин, первым из руководителей нашего государства, за всю его историю назвал Россию и мусульманской страной. Этого не делали ни цари, ни императоры, ни генеральные секретари ЦК КПСС. Он также подчеркнул, что ислам всегда был одной из основ российской государственности. В другом своем историческом выступлении наш президент Владимир Владимирович назвал Россию самым верным, последовательным и надежным защитником интересов исламской религии, а также одной из основных опор исламского мира. До реконструкции площадь святыни составляла 970 квадратных метров. Сегодня она увеличилась в 20 раз. Шестиуровневое здание может вместить более 10 тысяч человек. Для удобства верующих предусмотрели 15 входов, просторные пандусы и лифты для инвалидов. Исламский комплекс состоит из конференц-зала, музея, библиотеки, выставочной галереи. Выступая перед собравшимися, палестинский лидер Махмуд Аббас отметил, что реконструкция соборной мечети имеет большое значение для всего староарабского мира. Мы выражаем свою глубокую признательность и глубокое уважение уважаемому муфтию Гайнуддина за те усилия, которые он приложил для того, чтобы осуществить этот большой проект. И я уверен в том, что эта мечеть станет центром, откуда будет исходить дух взаимного мирного сосуществования религий и народов. Эта мечеть станет важным посланием духовным и религиозным. В архитектуре святыни переплетены элементы, присущие разным регионам страны. В мечети 7 куполов, максимальная высота которых составляет 46 метров. Они покрыты сусальным золотом, благодаря чему златоглавая мечеть удачно вписывается в ансамбль храмов Москвы. Над святыней возвышаются два 72-метровых минарета. Один из них повторяет Спасскую башню Московского Кремля, а второй – башню Сюембике Казанского Кремля. Открывая мечеть, гости говорили о событиях на Ближнем Востоке и беженцах, вынужденных бежать с исторических земель. Беженцы из Сирии, Ирака, Египта и Ливии, стран, которые являются нашими соседями, устремились к границам Европы в надежде обрести мир и спасение. И мы являемся свидетелями горьких картин, за которые должны быть стыдно и всему миру. Мы полны печали, ибо горько видеть, как люди лишаются не только права на религиозное поклонение, на сохранение своих корней и своей земли, но и главного права на жизнь. События в нашем регионе необходимо оценивать именно с этой точки зрения. Пламя пожара на Ближнем Востоке мы должны стремиться потушить своей любовью, добром, справедливостью, слушая голос совести, сохраняя историю, культуру, социальные религии, живущих в этом регионе.
Соборная мечеть была возведена в 1904 году архитектором Николаем Жуковым на деньги татарского купца Салиха Ерзина. Это была двухэтажная постройка, которая вмещала 2000 человек. До начала Первой мировой войны во дворе были построены здания духовного училища и жилой дом для духовенства. Это единственная святыня в Москве, которая не закрывалась даже в годы сталинских репрессий. Перед летней Олимпиадой 80-го года над зданием, находящимся рядом со спортивным комплексом «Олимпийский», нависла угроза сноса. Тогда святыню спасли московские и арабские религиозные деятели. А сегодня эту мечеть глава государства назвал важным духовным центром распространения подлинных ценностей ислама, которая будет способствовать сплочению представителей разных религиозных конфессий. На протяжении веков в нашей стране развивались традиции просвещенного ислама. И в том, что в России мирно сосуществуют разные народы, религии, безусловно, огромная заслуга мусульманской уммы. Она внесла достойный вклад в обеспечение согласия в нашем обществе и всегда стремилась строить внутри и межрелигиозные отношения, общение на принципах веротерпимости. Сегодня традиционный ислам – это неотъемлемая часть духовной жизни нашей страны. Его гуманистические ценности, как и ценности других наших традиционных религий, учат людей милосердию, справедливости, заботе о близких. Все мы это очень высоко ценим. За последние 20 лет количество исламских культурных и культовых учреждений в России выросло в разы. Удивительные, просто удивительные по своей красоте мечети появились в Татарстане, Башкортостане, Чечне, в других регионах Российской Федерации. С 2003 года наша страна является постоянным наблюдателем и в организации Исламской конференции. 1000 паломников из России совершают хадж. Стало значительно больше медресе и школ при мечетях. Глава государства говорил и о необходимости воспитания молодежи в традициях истинных исламских ценностей. Он также отметил роль мусульман в борьбе с ИГИЛ. Отмечу большую роль мусульман и прежде всего духовных лидеров в укреплении межнационального и межрелигиозного согласия. Неприятие и осуждение любых проявлений фундаментализма и радикализма стало весомым вкладом в борьбе с национализмом и религиозным экстремизмом. Работа в этом направлении особенно важна сегодня, когда предпринимаются попытки цинично эксплуатировать религиозные чувства в политических целях. Мы видим, что происходит на Ближнем Востоке, о чем уже здесь говорилось, где террористы из так называемого исламского государства, компрометируя великую мировую религию, компрометируя ислам, сеют ненависть, убивают людей, в том числе и священнослужителей, варварски уничтожают памятники мировой культуры. Их идеология построена на лжи, на откровенном извращении ислама. Они пытаются вербовать адептов и в нашей стране. Мусульманские лидеры России мужественно и бесстрашно, используя свой авторитет, противодействуют экстремистской пропаганде. Хочу выразить огромное уважение этим людям. Они действительно ведут свою работу героически и несут потери. Затем глава государства вместе с председателем Совета муфтиев России прошел к мемориальной плите и снял с нее символическое покрывало. Почетное право открыть новый комплекс Московской соборной мечети предоставляется председателю Духовного управления мусульман Российской Федерации, председателю Совета муфтиев России, муфтию шейху Равилю Гайнутдину и президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину.
Если до сих пор мечеть была открыта для представителей разных религий, то теперь она будет включена в список экскурсионных объектов Москвы, чтобы каждый посетитель мог понять, что же такое традиционный ислам. Насколько важно показать всем, что исламское государство не имеет ничего общего с настоящим исламом? Ну, это мы называем ивлисское государство, потому что там связано с религией, с исламом ничего нет. Там собрались террористы, наркоманы, экстремисты и западные спецслужбы, и ведут их, как понимаешь, там на сцене актеров. И поэтому мы сами с ними боролись. Они были в Чеченской республике. Они и сейчас хотят проявить свой я на территории России, но это у них не получится, потому что они враги ислама. И враги ислама и в первую очередь враги мусульман. Поэтому на свете сегодняшних событий Россия всегда показывает, как относится к религии ислам, как он на самом деле не в политическом плане, а реально помогает мусульманскому сообществу со всего мира. И все, что касается мусульман, от России всегда была поддержка, и он, когда у нас после парламентских, первое заседание после парламента, он заявил, что Россия является верным другом ислама. Это слова Путина, поэтому вот его слова находят реальность. Вот мы видим, как открывает мечети, как он сегодня тепло поздравил и цитировал Коран. Это для мусульман дорогого стоит. Поэтому мы сегодня счастливы, мы сегодня гордимся, что мы являемся частью этой великой страны России, что мы можем внести свою лепту для укрепления государственности нашей великой Родины. Что для вас это символизирует? Открытие большой соборной мечети в центре Москвы. Это для каждого мусульмана, это, можно сказать, все. Это дом Всевышнего, это мечта каждого мусульмана. Мы об этом даже думать не могли, что в ближайшем будущем столице нашей Родины откроют двери. Такая красивая мечеть. Что мы чувствуем и что это означает, слова не передать. Рамзан Кадыров вместе с членами чеченского правительства совершил в обновленной мечети коллективную молитву, после чего осмотрел помещение. 3 из 6 этажей предназначены для проведения религиозных мероприятий. Остальные – это комнаты для омовения, подсобные помещения, конференц-зал. В Доме Всевышнего нашлось место и различным техническим устройствам, чтобы молящиеся на 2 и 3 этажах могли не только слышать, но и видеть имама. Здесь установили большие экраны для трансляции проповеди. Однако о том, какой подарок их еще ожидает, прихожане не могли и догадываться. Скажи, что я сюда на вечное колени предам голос пророку. Вот здесь вот, если я знал, что это место, я привез бы сюда. Вообще, ты че? Вообще, спасибо большое. Спасибо, ладно. Вообще, Рамзан, это мы отдельно сделаем, вообще. Привезем, красиво поставим. На вечное хранение волос пророка в мечети. Рамзан, я хочу, чтобы ты Хазрат это сказал. Можно, пожалуйста? Это слишком, пожалуйста, Рамзан. Я уже великий, что я первый это услышал. Да. Только ты первый, да, ты услышал. Я никому не говорил. Да? Большой неожиданностью подарок главы Чечни стал и для Равиля Гайнуддина. С утра он был убежден, что является участником исторического события – открытия мечети. О том, что ему доведется служить в мечети, где будет храниться волос лучшего из людей, он и подумать не мог. Еще от души поздравляю. Хазрат, великий день. Спасибо, дорогой. Сейчас узнаете. Мы вот такое решение приняли, что мы место увидели, где можно хранить волос пророка и решили передать в мечеть волос пророка на вечное хранение. Аллах Акбар! Машаллах! Машаллах! Еще раз. Мы принесем.
Сулейман, спасибо тебе большое. Ты великий человек, ты счастливый человек. Вам решил голос подарить, пришлось для этого мечеть поставить. Точно! Ты просто счастливый и великий человек. Спасибо большое тебе, настоящий мусульманин. Изначально соборную мечеть планировали открыть в мае 2016 года. Однако работы было решено ускорить, чтобы успеть провести церемонию в год празднования 70-летия Великой Победы. Таким образом, решили выразить уважение ветеранам из самой мечети, которая не закрывала свои двери все эти годы. Отсюда в годы Великой Отечественной бойцы уходили на войну, отдавали жизни за родину. В этой же мечети мусульмане собирали пожертвования для фронта. Дагмара Касаева, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Новости.